Добрый вечер, дорогие друзья. Мы продолжаем программу о главном и не только. Личность Владимира Халидовича Ворокова как кинорежиссера, прозаика, поэта, руководителя и просто человека известна не только в нашей республике, но и далеко за ее пределами. Сегодня в цикле «Незабываемые строки» вы услышите его стихи, философия которых близка и понятна всем нам. Стихи на радостях не пишут, но разве только о любви, когда друг другом люди дышат, клянясь о вечном на крови. Все это будто сновидение и дум таинственный обман, как в мимолетное мгновение грозой рассеянный туман. Тогда юнец и старый воин садятся тайно за стихи, как потерявший слух Бетховен из фуг своих гоня грехи. В любви людские наслаждения, такая радостная хмель, от грустных мыслей исцеление, в мир грез распахнутая дверь. Стихи на радостях лишь пишут, да разве только о любви? Здесь в каждой рифме мысли дышат, быть может, я не прав, скажи. Судьба и радугой бывает, и черным небом грозовым, кого грехами омывает, кого-то делает святым. В усталом тихом переулке, в часы раздумий сам с собой, как с незнакомкой на прогулке, порой встречаешься с судьбой. Ее посулом не обманешь, преподнося букет цветов смешной. Ее не одурманишь, твой приговор давно готов. Быть может, он суров и краток, а может, ласковым, как луч, или как мед, тягуч и сладок, как неразгаданность могуч. Белокрылая птица где-то в скалах насест. По ночам ей не спится, не пьет и не ест, не поет, не воркует, зорко в небо глядит, по кому-то тоскует, в моих мыслях парит. Вот, сорвавшись с утеса, вдоль ущелья парит, вдруг, сложив свои крылья, камнем в пропасть летит. Счастье тоже от радости плачет, рассыпая беспечный смех. То по летней тропинке скачет, то оденет тюльпаны в снег. Оттого я над ним не властен, иногда защемит так грудь, а порой его голос страстен и поет о весне что-нибудь, той весне, что давно умчалась, удалилась за окоем, только песня ее осталась и родительский старый дом. Постучусь в резное окошко, попрошу и отца, и мать, вы вернитесь ко мне на немножко. Не успел вам о многом сказать. Меня легко переживут кинжал на стенке, томик Лорка. У всех на сердце заживет тоска, как
канифоль на елке. Оставлю светлые слова, аллею лип в тенистом парке. Что? Недописана глава? Нет слов на триумфальной арке? За эти мелкие дела жизнь не выписывает счета. Мне столько счастья жизнь дала. Мне дорога была забота. Ну скажи, отчего так случается, что в осеннюю хмурую даль журавли за весной отправляются, на земле оставляя печаль? А бывает, что солнце без радости мы встречаем в рассветную рань, провожаем ко сну без жалости его рыжую добрую длань. Без улыбки, без доброго слова иногда мы встречаем добро, не заметив чего-то земного, субмариной уходим на дно. Научиться бы маленьким радостям, отличая лучи от дождя, лучше слыть в этой жизни проказником, чем играть роль большого вождя. Сыпятся снежинки в день ненастья. Солнце луч расплющился о хмарь. Разве ж не вы большое счастье подарили мне в седой январь? В канделябрах гаснущие свечи, губы в поцелуях и в вине. Помните былые наши встречи в прошлой жизни, в сказке, в добром сне? Говорили мы о нежных чувствах, словно дети в вечности клянясь. А любовь — великое искусство, и сама во всем разобралась. Сыпятся снежинки в день ненастья, солнце луч расплющился о хмарь. Разве ж не вы большое счастье подарили мне в седой январь? Стихи на радостях лишь пишут, да разве только о любви? Здесь в каждой рифме мысли дышат. Быть может, я не прав. Скажи,